Турист. Турист. Все забрал с машины? Перчатки? Перчатки твои? Понятно. Это хорошо.
Привет. Куда? Да, куда ты не будешь? Давай! Пора вернуться, да? Рай. What are you looking for? Phone? Our phone is right there. We can go now near the drive. The road is in the Без понятия. Едь! Не, нормально.
Подожди. Infinity Power. Все, мы можем выдвигаться на городок. Да, вы можете двигаться на городок, там будет Никита и Витя. Сейчас придет Денис и на нас, когда вы будете ближе к точке, я выдвинусь вам такси. Вам просто нужно будет взять коробку, закинуть в пустое такси, и он должен уехать чистым. Там гранатометчик, ну, типа главный там кэп, его генерал кэп, он с гранатометом, его нужно 100% свести. Потому что он может единственно свести танк. I don't have second weapon. The first weapon, your gearbox or whatever fucking Yeah, exploded. yeah, that was last Yeah, game. yeah, in this game your trigger just said, Ладно, okay, my я man, тогда, see you later. я тогда на городок выдвигаюсь, скажи. Не знаю, только, наверное, маленькую дольку половинки выйти. Что такое? Стоп-игра? We won? End of game? Траволта. Давайте, потому что не было монаха, не было тьмы.